одно солнышко, а еще облака. Давайте посчитаем, сколько у нас облачков. Один, два. А с другой стороны посчитаем, проверим, точно ли два. Один, два, два облака. Посреди поляны стоит дом. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Давайте стучать вместе. Тимчик, давай, Маркуша, бери кулачки, будем стучать. Кто-кто в домике живет? Тук-тук, тук-тук. Кто-кто в домике живет? Кто в домике живет, Маркуш, как ты думаешь? Кошечка может. Кошечка с собачкой, Маркуша думает. Так, Ариша, а ты как думаешь, кто в домике живет? Поем. Есть у солнышка дружок, голосистый петушок. Хорошо, когда дружок, голосистый петушок. Есть у солнышка друзья, это мы и ты и я. Хорошо, когда друзья, это мы и ты и я. Браво! Вот вы у нас какие артисты. Так, шишки. Увидел петушок шишки. Ариша ищет, где шишка? Шишка где? Так, шишка. Так, Тимчик нашел шишку? Маркуша нашел шишку? Шишка. Ой, сейчас я покажу, как катают мышки дружно шишки. Подожди. Тима, покажи, как в ручках мышки шишки катают, пальчики разминают. О, какой катится ежик. Четвероножик. Мне по пальчикам бежит и пыхтит, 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 пыхтит. Шишки упали с елки. Шишки на елке. Шишки возьми. Елка. Шишки положи под елку. И орешки упали с дерева. Орех. Петушок метелку взял. Очень дружно подметал. И в каждом желтом домике живет зернышко. Иди, Кле, давай, мы еще два домика не заселили, Ариш. Вот. Мама. Я вижу, дочечка, ты умничка, красивая, красивая. В каждом домике живет зернышко. Берем одно зернышко. Маркуша. Маркуша, научи. Давай, Маркуша. Чего не хочешь? Справляем. Давай попробуем еще чуть-чуть. Да, каждом а то мышки голодные останутся. Надо мышкам помогать. Маркуш, дай задай так на пальчик. Пип. И в доме. Пип. И в доме. Что? Да, так, Ариш, давай так. Пип. И в доме. Не, рядышком, в этом домике уже есть житель. Пип. И в доме. Ой, как хорошо. Есть у